У ребенка есть три состояния. У ребенка есть редкие, сладкие для нас, родителей, моменты, когда с ним все очень хорошо. Он здоров, сыт, бодр, полон сил, выспался и так далее. Как правило, в таком состоянии каких-то вещей недозволенных ребенок не делает. Он способен помнить о том, что это вещи недозволенные, нежелательные и так далее. Но это редкие моменты, редкие. Мы их знаем, мы их любим, и в эти моменты нам очень хорошо с ребенком. Есть другая ситуация, когда с ребенком в принципе все как-то неплохо, но что-то уже не так. Он уже начал немножечко хотеть есть, он немножко не доспал. Может быть, он вспотел, ему что-то натирает и так далее, ногу. Что-то не так, сообщить об этом ребенок не может по двум причинам. Во-первых, он сам себе не распознает этих ситуаций, он не знает, что это такое, и не понимает этого. И во-вторых, у ребенка на этом фоне быстро нарастают физиологические процессы возбуждения, которые вообще свойственны всем маленьким детям. Они превалируют над процессами торможения. И даже, я скажу, не физиологически, а морфологически, по морфологии устройства центральной нервной системы ребенок не в состоянии затормозиться в каком-то действии, которое он уже начал, если его самочувствие чуть-чуть уже начало отклоняться от очень хорошего. Если в этот момент мы от него чего-то требуем ультимативно, то мы просто подталкиваем его в его процессах возбуждения. Потому что в этот момент ребенок нуждается в потрясающей поддержке и опоре на родителей. И эта поддержка и опора может быть очень разной, но все мы прекрасно знаем, что для дошкольника самое лучшее дело, если немножечко переключить его внимание на что-то другое. И тогда он соскочит с этих рельсов, по которым понесся уже его локомотив возбуждения, на что-то другое. И там на этой другой колее, на соседней, мы сможем с ним договориться. Но это мы, родители, должны увидеть начинающееся его неблагополучие, его состояние. В тот момент, когда ребенок уже вошел в штопор, когда с ним уже случилась истерика, то есть мы не сладили на предыдущей ступени, совершенно бесполезно что-либо от него требовать. Потому что он нас уже не слышит, не понимает, не способен контролировать свое поведение, а мы, распаляя сами себя, только ухудшаем эту ситуацию. В этот момент все, что можно сделать родителям, это, как говорится, быстро собрать вещи в котомку и бежать из этой зоны, где что-то случилось, потому что переключение внимания возможно только таким образом. Покинуть это место, где с ним случились уже потрясающие процессы возбуждения, где он сам себя уже не слышит и не понимает. Мы же обычно пропускаем вот эту промежуточную зону, где неблагополучие только началось, и допускаем уже настоящий кризис карибский. Внутри этого карибского кризиса пытаемся угрожать ребенку, требовать от него послушания, внимания и всего остального. Бесполезно. Это заканчивается полным провалом для нас, родителей, и истощением всего ресурса ребенка. И, как известно, истерики заканчиваются тем, что ребенок просто засыпает, сваливается и засыпает. Потом он просыпается и более или менее в порядке. Родителям надо учиться распознавать состояние ребенка. И если в этот день мы уже были
в одном скверике, и в другом скверике, и в фонтанчиках поплескались, и на уточек в пруду посмотрели, стоит ли на самокате переезжать дорогу. Если мы, родители, знаем, что уже было много впечатлений, простое действие немножко до дороги взять ребенка на руки и на руках перевести через дорогу позволит избежать все это.